Приветствую, друзья! С вами Искандер Бариев. В истории крымско-татарского народа месяц май насыщен событиями. Безусловно, одно из самых значимых трагических событий – это 18 мая, когда в 1944 году был тотально депортирован крымско-татарский народ из Крыма, среди которого были в основном старики, женщины и дети. В новейшей истории именно в мае спецслужбами Российской Федерации были насильственно выкрадены в 2014 году Тимур Шаймарданов 25 мая и Сиран Зинединов 30 мая. А в 2016 году, 24 мая, насильственному исчезновению подвергся Эрвин Ибрагимов. Все они активисты, которые выступили против оккупации Крыма Россией. В этом году российские оккупанты продемонстрировали высший пилотаж. Так, 30 мая около 5 утра на наблюдательном пункте Берлога, недалеко от железнодорожного моста на линии контроля с Крымом, был похищен во время несения службы старший солдат 13-го батальона 95-й десантно-штурмовой бригады Евгений Добринский. Что это? Как на территории подконтрольной Украине похищают украинского военнослужащего, находящегося на посту на линии контроля с оккупированным Крымом? Да еще и без оружия. Может ли Россия захватить Киев? Об этом поговорим в 41-м выпуске блога Liberate Crimea. В настоящее время Евгений Добринский находится в оккупированном Россией Крыму. Вероятность добровольного перехода Добринского на сторону противника отсутствует. Недалеко от наблюдательного поста были обнаружены следы борьбы с неизвестными лицами. Наблюдательный пункт Берлога находится на передовой, и перед ним нет постов украинских пограничников. В ту ночь Добринский находился на посту один. В момент похищения он был без оружия, и его увели безоружным. Мало того, в районе 10 утра представители российских оккупационных спецслужб позвонили в батальон и уточняли личные данные солдата. Как вам такой расклад? Очевидно, что противник будет оформлять Добринского как нарушителя границ Российской Федерации. Возникает очень много вопросов. Почему Добринский был на передовом посту один? Почему, находясь на передовом посту, он был без оружия? Откуда российские спецслужбы могли знать, что Добринский один и без оружия? Думаю, что на эти вопросы должна ответить военная прокуратура и служба безопасности Украины. А то проснемся одним утром, и Киев будет выкраден оккупантами вместе с нами. Хотя о чем говорить? Так уже было в феврале 2014 года в Крыму. Очевидно, что имеет место грубейшее нарушение в организации службы. Только наказаниями такие позорные провалы не исправить. Необходима объективная оценка боеготовности и боеспособности украинской армии. Насколько рапорты военных чиновников соответствуют реальному положению дел в армии? Конечно, более детально об этом узнаем, когда Добринского удастся освободить. Похищение русскими военнослужащего – это очередное подтверждение, что идет война, что Украина насыщена вражеской агентурой, диверсионно-разведывательными группами ГРУ и ФСБ России. А теперь о хорошем. 31 мая космический корабль Crew Dragon компании SpaceX Илона Маска состыковался с Международной космической станцией. Полная стыковка произошла в 17:16 по Киеву, на несколько минут раньше запланированного графика. После успешного старта ракеты Илон Маск ответил на шутку главы Роскосмоса Дмитрия Рогозина о доставке астронавтов на Международную космическую станцию с помощью батута. Батут работает, заявил американский изобретатель. Почему данное событие так важно для нас? Последние 9 лет американские астронавты отправлялись на орбиту на российских союзах за плату. Именно поэтому в 2014 году в ответ на американские санкции против российской космической отрасли глава Роскосмоса Дмитрий Рогозин предложил США доставлять своих астронавтов на Международную космическую станцию с помощью батута. Проанализировав санкции против нашего космопрома, предлагаю США доставлять своих астронавтов на МКС с помощью батута, заявил тогда Дмитрий Рогозин. Маск же, вспомнив эту шутку, добавил, что она всего лишь внутренняя, а пилотируемым кораблем Crew Dragon может гордиться все человечество. Теперь, скорее всего, США откажется от услуг российских кораблей «Союз», которые обычно проводят отправку с космодрома Байконур, Казахстан, на Международную космическую станцию.
Наступает конец монополии России на транспортировку американских и европейских астронавтов в космос. Россияне предоставляли место американцам зачастую одно – на борту Союза по довольно-таки щадящей цене 20-25 миллионов долларов за поездку. Но после полного прекращения американской челночной программы Российская Федерация стала постоянно повышать стоимость такого полета. На сегодняшний день она составляет свыше 80 миллионов долларов. При этом никто не понимает, за что здесь НАСА должно платить такие огромные деньги. Кроме того, в 2018 году на Российском Союзе, пристыкованном к МКС, была обнаружена утечка, а при осмотре увидели пробуренную в перегородке корабля дыру. Затем, спустя малый промежуток времени, пришлось совершать аварийную посадку корабля из-за неисправности датчика. После чего страховые компании наотрез отказались покрывать расходы на ремонт этих суден, ведь проблемный Союз был застрахован на сумму свыше 4,5 миллиардов рублей. Что ж, порадуемся за наших союзников, которые продолжают проводить санкционную политику против агрессора. Когда наши друзья осваивают космос, защищая наши интересы, нам нужно хотя бы укрепить боеспособность армии, чтобы обеспечить безопасность наших граждан. Будьте здоровы, до новых встреч!